Всем привет, дорогие друзья! Сегодня у нас в гостях Кирилл, он же Бумыч, и мы запишем небольшое видео, которое поможет нам узнать его немножко больше. Я буду давать тебе, прежде всего, привет, Кирилл. Привет. Я буду давать тебе сегодня выбор. Тебе нужно будет выбрать один из двух вариантов. В общем-то, все просто. Наша команда — это сложный механизм. Каждая деталь должна быть совершенна. Нам нужна моментальная реакция, идеальная коммуникация и точность в каждом движении. Это и есть секрет победы. Что бы ты выбрал? Сделать лучший хайлайт в истории CSGO или выиграть мейджор? Выиграть мейджор. Почему? Это намного, не знаю, лучше просто. Достижений. Что бы ты выбрал? Проснуться после тусовки с татуировкой на груди или же увидеть, что выгрузил 15 сториз и не помнишь, о чем они? Наверное, лучше 15 сторис, они через 24 часа пропадут, а татуировка навсегда, не знаю. Но это позор общественный. Потенциально. Общественный позор. Не боишься? Не, я рисковый парень, я лучше 15 сторис выложу. Играть только в CSGO всю жизнь или иметь возможность играть в любую игру, кроме CSGO? В CSGO, наверное, всю жизнь. Так, в общем-то, и происходит, да, собственно говоря? Я играю, конечно, в другие игры, там, когда есть свободное время. В последнее время нет. Домашний енот или домашний кенгуру? Домашний енот. Кенгуру можно только, если у тебя огромная вилла где-нибудь в теплых краях. Посмотреть футбол, либо UFC? Футбол. А поиграть во что? Поиграть в футбол тоже. В UFC не особо люблю. За какую команду болеешь? В футболе? За Спартак Москва. Если брать СНГ. А если нет, в мире? Да тяжело сказать, много команд, которые нравятся, но, если честно, всегда болел за Реал Мадрид. Записать свой трек или сняться в главной роли в фильме? Тяжелый. Но мне казалось, музыка тебе ближе. Да, музыка ближе, но в фильме сняться тоже прикольно, знаешь. Тут, наверное, важное уточнение, в каком фильме, если там... Да, Нолана, вот допустим, важно в каком фильме. Если какой-то реально крутой фильм, который будут показывать в кинотеатрах, там просто, голливудский какой-нибудь, то, скорее всего, выбрал бы фильм. А если это «Горько 5», допустим, или «Ёлки 10»? Тогда был... еще смотря с кем, кстати, трек записать, знаешь, тоже одному или, может быть, с кем-то, возможно. Это тяжелый выбор. Я бы хотел оба, но, наверное, выберу сняться в фильме, если это крутой фильм. Пляжный отдых или поход в горы с палатками? Пляжный отдых. Какой у тебя был самый крутой отдых? Да я особо, знаешь, честно, хоть я и сказал пляжный отдых, но я на море был один раз в своей жизни. То есть, именно целенаправленно, и когда я вообще был маленький, а так пляжный отдых, знаешь, я у себя на районе, когда жил, то, не знаю, ходил с дядей иногда, то есть отдыхать туда. Просто прикольно как-то поваляться даже там у речки. Немного, это мне ближе по душе, чем палатки, горы, походы и так далее. Пережить укус акулы или удар молнии? Прекрасный выбор. Главное, что он у тебя есть. Удар молнии. Почему? Не знаю, я Зевса там всех убиваю, может быть, как-то меня пощадит чуть-чуть. Ассоциация чуть-чуть, да, есть. Плюс всегда есть вероятность, что у тебя появятся суперспособности. Да, как ты знаешь, молния, удар резко так оп, и все, акула, это стрёмно. Согласна, у меня дикая фобия, я бы никогда не выбрала. У меня тоже, да, я когда плаваю вообще где угодно, даже знаю, что тут не может быть акул, но мне стрёмно вообще, что там снизу. Чисто в реке плаваешь, думаешь, сейчас акула. Что бы ты добавил в CSGO? Тут есть тоже два варианта. Возможность ставить обвесы на оружие, как Warzone, или скиллы для героев, как Valorant. Точно не скиллы бы я сделал, потому что CS бы тогда чуть поменялся. Пусть будет обвесы, но вообще я бы ничего из этого не добавил. Тогда CS бы потерял чуть свой смысл. Valorant ты вообще играешь, уважаешь? Я играл, когда она только вышла, сейчас вообще нет, я уже не играл давно очень. Мне она сначала понравилась, но как-то не знаю, сейчас так 50 на 50 отношусь. Хорошо, следующее. Бургер в Нью-Йорке или паста в Италии? Ох, я бы и то, конечно, сейчас бы с удовольствием. Слушай, кушал пасту в Италии, и она была действительно вкусная. В Нью-Йорке бургер не кушал, возможно, из-за этого выберу пасту в Италии. А где ты был в Италии? В Милане. Следующий вопрос. Выучить еще один язык или научиться играть на музыкальном инструменте? Какой скилл бы ты хотел приобрести? На самом деле оба прикольные. Наверное, на музыкальном инструменте. А что бы ты выбрал? Честно, не знаю, но я бы выбрал точно музыкальный инструмент. Но ты же английский так знаешь, да? Не то, что вы прям английский, да, не супер свободно, но достаточно на таком уровне. Просто язык, как бы знать, это, знаешь,
ты его можешь реже использовать, то есть поехать там в какую-то страну отдых. Ну, смотря, опять же, что за язык. А как бы музыкальный инструмент, не знаю, можно почаще там играть на каких-то даже тусовках, там, не знаю, показать свой скилл, там. Ну да, короче, да. повыпендриваться, не знаю. Ну, короче, это, мне кажется, можно прикольнее использовать. Отстоять очередь в государственной поликлинике или прочитать 4 тома «Война и мир»? Ну, я вообще привык ждать очереди в поликлинике и не особо, честно, любил читать книги. Ну да. Слушай, наверное, вот 3 года назад я бы выбрал отстоять очередь в поликлинике, но сейчас, наверное, выберу все-таки прочитать 4 тома, там, «Война и мир». В некоторых поликлиниках, пока отстоишь очередь, можно 4 тома «Война и мир» успеть прочитать. Взять собаку из приюта или купить породистую? Если ответить неправильно, то засрут в комментариях. Да не засрут, ничего. Да ладно, я шучу. Тяжело. Ты вообще любишь собак? Потому что мы можем это переначить на кошки, например. Не, я больше собак люблю. У меня в семье было 2 собаки, когда я был маленьким. Но взять из приюта, это не значит, что она какая-то, да, там, больная и так далее. Верно? Нет, в приютах огромное количество классных, даже породистых собак. Просто всякие плохие люди. Ну да, отдают их, там издеваются. Отдают, Ну, да. короче, наверное, да, взял бы из приюта. Кстати, у Блейда, если я не ошибаюсь, вот эта его чихуахуа маленькая, она из приюта, и он ее взял, точнее его взял уже взрослым. Ребята, делаем доброе дело, берем из приюта животных. Плавание с акулами или прыжок с парашютом? Акулы нас сегодня не отпускают. Если бы я знал, что парашют меня удержит, я бы выбрал парашют. Ладно. Парашют, точно. Точно. Все что угодно, только не акулы. Ну да, в принципе, готов, и чтобы не удержать, лучше, да, чем акул, точно. Ну и классика, так сказать, современности. Что бы ты выбрал, Ламбо или Фера? Как там, у меня проблема или у меня дилемма? Я только говорила, что я не понимаю, о чем поет Моргенштерн. Мне ребята сказали, что они понимают. Проблема. Эль проблема. Так. Ламбо или Фера? Ламбо, наверное. Почему? Не знаю, как-то больше нравится внешне все. Согласна, я бы тоже Ламбо выбрала. Так, увидеть конец света или зарождение вселенной? Философский вопрос. Ну, наверное, выберу конец света. Да, интересно, каким образом это было случилось бы, если Да? случится такое. А тебе не интересно, как зарождалась вселенная? Ну, не знаю, мне конец света интереснее как-то увидеть для меня. Стать на один день Трэвисом Скоттом или Илоном Маском? Я, кажется, знаю ответ на этот вопрос. Я бы стал Илоном Маском. Да, я думала, ты выберешь Трэвиса Скотта. Не, да вообще пофигу. Ну, Илон Маск как-то, не знаю, прикольно. Он самый богатый, много бабок, я бы за этот один день вообще потратил половое состояние. Из области фантастики. Тебе никогда не нужно будет готовить, или же в квартире всегда будет идеальный порядок? В квартире будет всегда идеальный порядок, конечно. Всегда просыпаться в нужное время без будильника или никогда не страдать от бессонницы? Ну, мы, по-моему, обсуждали, ты говорил, что у тебя нет бессонницы. Да, но лучше никогда не страдать от бессонницы. Ну да, согласна. А то мало ли что там с возрастом произойдет. Игра престолов или Властелин колец? Не смотрел «Игру престолов», так что «Властелин колец» выберу. Ты наверное, не единственный, кто не смотрел «Игру престолов». Нет, не единственный. Петрик, по-моему, еще не смотрел. Не знаю, просто не очень люблю сериалы, зная себя, который не терпится просто. Я пересматриваю все серии, там бывает за очень быстрый промежуток времени, а после этого, если серии не вышли, то я могу просто забыть, начать смотреть другой сериал, потом тот уже забывается, и я такой, типа, блин, а что там вообще происходило и так далее. Ну, так было я со тебе сверхъестественным, так было со сверхъестественным, просто, который там, сколько уже сезонов вышло, я не знаю, но я где-то остановился на 10-м. Ну, Так с «Игрой престолов» такой проблемы не будет, просто потому что она закончилась. Ну, уже Поэтому- да, я знаю. Поэтому советую, ну, очевидно, что это один из лучших сериалов в мире. «Гарри Поттер» или «Звездные войны»? Гарри Поттер, 100%. Ну да, мне кажется, что уже поколение постарше бы, там, 30+, выбрало бы, наверное, «Звездные войны». А вот наше поколение и твое выбирают скорее «Гарри Поттер». Я бы даже выбрала «Гарри Поттер». После выхода на пенсию оставаться медийным и активно вести соцсети, либо жить уединенно на каком-нибудь острове и отшельничать. Конечно, вести соцсети и жить медийно, не знаю. Чем больше Конечно. коммуникации с людьми и социально, не знаю. Я такой вообще человек, которому тяжело быть без социума и быть одному, знаешь. Я никогда не любил там ездить на даче, там, природа, там. Это, знаешь, максимум мне хватало там на пару дней, потом я хотел общения с людьми, так, каких-то там встреч, не знаю. Просто даже поговорить там. Так что, наверное, медиа и так далее я был бы. Последний, финальный вопрос, финальная дилемма, так сказать. Сходить на «Что было дальше» или дать интервью Дудю? Сходить на «Что было дальше».
Да, чисто поржать, да? Ну, и у них просмотры больше, поэтому конечно, это правильный выбор, на мой взгляд. Ты, кстати, не репетировала никогда интервью Дудя? Потому что сейчас пошел такой мем в интернете, что люди представляют себе, чтобы они отвечали Дудю на те или иные вопросы, там все такое. Никогда не думала Да, об не этом? представлял. Но я думаю, это было бы, знаешь, такое... На его интервью некоторые люди там на вопросы отвечают слишком долго, там как-то. Ну, потому что они такие каверзные. Мгм. Я думаю, что я бы ответил на все прям, на что мог. Хорошо, спасибо тебе большое за твою откровенность в первую очередь. Может быть, ты расскажешь немножко о своих планах, поделишься с фанатами, где ты сейчас находишься, какие планы у тебя, у команды, как вообще, чем живешь сейчас? Да, я нахожусь дома в Москве. Планы какие? Начать хорошо сезон. Хорошая новость, что мажор наконец-то будет, его анонсировали. Но я надеюсь, что он будет, потому что, не знаю, все равно этот анонс, что он будет с 23 октября по 7 ноября. Мгм. Неизвестно, как будет развиваться пандемия там, и так далее, но надеемся на лучшее и следим Готовимся за к новостями. худшему. Хорошо, Не да, хотелось бы. действительно. Действительно, надеемся, что ничего не сорвется. Мы наконец-то увидим мажор, потому что да, уже нет сил. Хорошо, спасибо тебе еще раз большое. Хорошего тебе дня продуктивного. И всем пока. Спасибо всем, друзья, что также посмотрели это видео. До свидания. Bye-bye.